Объемное звучание на 360 градусов, мощность в 34 Вт, режим стереопары, защита по стандарту IPX7, поддержка фирменного приложения, предустановки звучания, кастомная настройка, стильный дизайн и время автономной работы до 24 часов на одном заряде аккумулятора. Обо всем этом, как вы уже поняли, можно прочесть в рекламе к Bluetooth-колонке под названием Tribit Stormbox 2. Но как на самом деле дела обстоят у данной модели, я сейчас вам, разумеется, расскажу. Распаковка. Поставляется эта модель в упаковке, выполненной в желто-черном цвете. На ней есть стандартное изображение, название и краткие характеристики модели. Упаковка обыкновенная. В комплекте мы имеем саму колонку, краткое руководство и зарядный кабель с USB-A на Type-C. Весит колонка 592 грамма, габариты составляют 180 на 67 на 70 мм. 7 обзоров в неделю выгружаю и ежемесячно разыгрываю по одному смартфону Poco X6 Pro. Для участия в розыгрыше необходимо подписаться на этот YouTube-канал с колоколом, оставить любой осмысленный комментарий больше 5 слов и либо в комментарии, либо в описании своего канала указать свое имя в Телеграме. Все розыгрыши в конце каждого месяца на стриме. Помимо этого еще iPhone 16 на Новый год разыгрываю. Перейдем же к беспроводной колонке. Приобрести данную колонку можно только в черной расцветке. От прошлой модели Stormbox внешняя модель особо не отличается. Дизайн привлекательный, сборка, учитывая стоимость, отличная. Корпус матового тактильного приятного пластика с тканевой обшивкой. Колонка небольшая, много места в рюкзаке занимать не будет. Для удобства также есть съемный ремешок. Минус за то, что на поверхности колонка может стоять только в вертикальном положении. Точнее, горизонтально ее можно положить, но ножки установлены только с одной из сторон, где находится пассивный излучатель. В вертикальном же положении стоит колонка хорошо. Далее, на корпусе есть вставка с надписью 3-бит, краткая информация мелким шрифтом, 3 базовые кнопки с фронтальной части, они большие механические. Также есть панель с 4 механическими кнопками, реализована панель отлично и удобно, что кнопки утоплены в корпус и имеют подсветку. Из команд на борту включение-выключение, плей-пауза, регулировка громкости, переключение треков, ответ-сброс вызова, вход в режим сопряжения, включение технологии X-Bass, вход в режим стереопары, вызов голосового ассистента. Кнопка питания также выступает в роли индикатора состояния заряда аккумулятора. Управление в целом удобное и интуитивно понятное. Некоторые команды сопровождаются системными звуками, которые можно отключить в приложении. Переназначить управление нельзя, что стандартно, но есть возможность настроить, какой эквалайзер будет включаться по нажатию на кнопку X-Bass, за что, несомненно, плюс. LED-подсветки в данной модели нет, а жаль, было бы неплохо, если бы производитель установил бы легкую, ненавязчивую подсветку. Спасибо за то, что модель имеет AUX-разъем, который расположили за прорезиненной заглушкой вместе с Type-C разъемом. Музыку можно воспроизводить как по Bluetooth, так и по кабелю. Stormbox 2 оснащена встроенным микрофоном, работает он хорошо, но ничего сверхъестественного. Летим дальше. Установлены здесь два 48-мм широкополосных динамика с общей мощностью выходной в 34 Вт. Частотный диапазон от 70 Гц до 20 кГц. Заряд аккумулятора в шторке на смартфоне отображается. Мультипоинт в наличии, за что плюс. Колонка автоматически подключается после включения с ранее сопряженным устройством, что уже привычно. Емкость аккумулятора 5200 мАч. Полный цикл зарядки занимает в среднем, по моим тестам, не больше 4 часов. Заявленное время автономной работы до 24 часов на громкости в 60% с выключенной технологией X-Bass. По моим тестам на громкости около 60%, но с включенной технологией X-Bass. Колонка отрабатывает в среднем 16-18 часов. Далее. Водонепроницаемость класса IPX7. Мой тест на защиту от влаги колонка пережила, что хорошо, но в то же время намеренно бросать ее в воду я бы не стал. Да и защиты от пыли она не имеет. Приложение 3-бит, плюс за то, что при первичном подключении колонки к приложению мне сразу же прилетело обновление. На стартовой странице мы имеем ползунок регулировки громкости и плеер. Далее есть вкладка с предустановками звучания. В количестве 6 штук ко всему можно настроить свой 9-полосный кастомный эквалайзер, на который колонка откликается довольно корректно. Предустановки звучания настроены неплохо, выбрать есть что. Последнее, что стоило бы упомянуть о приложении, так это то, что в нем можно включить функцию автовыключения колонки, что очень удобно. Bluetooth версии 5.3, из кодеков на борту есть AAC и SBC. Подключается она без труда к разным устройствам. Связь со смартфоном колонка держит хорошо, на улице спокойно, без обрывов. Она воспроизводила музыку на расстоянии 9 метров. Задержка при просмотре видео на YouTube приемлемая, в играх же задержка более заметная. Подобные колонки — это далеко не лучший выбор как аудиоустройство для игр. Примеры вы сейчас услышите и увидите.
Звучание. Колонка выдает достаточно качественное звучание с хорошим балансом и глубиной. Низкие частоты с учетом габаритов мощные, высокие звучат приятно и выразительно, да и середина проработана хорошо. По моему мнению, если использовать технологию X-Bass, то оптимальное звучание колонка выдает на громкости около 75%. Выше уже есть заметная разбалансировка, но сильной каши нет, плюс колонка не хрипит. Уровень шума на 100% громкости в метре от колонки вы видите на экране. В целом для 34 Вт этот результат ожидаемый. В сравнении с колонкой JBL Flip 6, Stormbox 2 уступает в низких частотах, баса меньше и он не такой объемный. Звук что по кабелю, что по Bluetooth соединению практически одинаковый. Многие не заметят разницы. С выключенной технологией X-Bass звучание становится более плоским и не таким объемным. Для примера я вставлю то, как колонка воспроизводит музыку, но напоминаю, что передать звучание этой или другой колонки таким образом однозначно невозможно. Все из-за большого количества факторов. В любом случае, возможно, данный пример кому-то да поможет. Под карту памяти, нет AUX кабеля в комплекте, одна расцветка корпуса, нет защиты от пыли, заметная задержка в играх. Цену можете посмотреть по ссылке в описании к видео. Не забудьте подписаться на телеграм-канал скидок взаимопомощи и мой личный телеграм-канал по ссылкам в описании. Этим вы очень сильно поможете проекту. Я вам скажу заранее огромное спасибо. Резюмирую. 3-бит Stormbox 2 хорошая портативная Bluetooth колонка в подобном форм-факторе. Своих денег она стоит. Как по мне, бренд 3-бит на верном пути в принципе. Звучание у новых моделей становится более качественным, да и по остальным моментам 3-бит не отстает. А говорят, новые бренды не появляются. Спасибо за просмотр. От меня и девайсу однозначное да. Подписывайтесь на канал с колоколом. Добра и удачи вам, дорогие друзья.